Всем привет, с вами Кио Таката. И сегодня я вам покажу смешные моменты. Это мое первое видео. Если вам понравится, подписывайтесь, ставьте лайки. Также берите что-то вкусное, чай, кофе. Ну и мы поехали. Сука. Короче, не успел выехать, как уже перевернулся. Легенда. Согласен. Откроешь. Сезам открой. Вот, уважение мне. Не, я бедный. Ну нет, так нет. Стоять, ковбой, бля! Туда, блядь, идти пуганы. Ой, Мусора хуярятся между собой. это пиздец. Это момент, кстати. Ой, гандон! Блядь, это пиздец. Филиком похуй абсолютно. Окей. Ой. И это ящик. Заебок. А сейчас, блин. Слышь, вата, стой, вата. Вата, стой, стой. Сосай, гандон, блядь. Че ты убил меня? Ага. Опа, как хорошо улетел! Как хорошо улетел! Брейкданс, ты шо? Вася, стой! Стой, брейкдансер! Дядя, что ты чудишь? На обзвоне, помню, залетает нам Себастьян Рид, Паша, а ему там сзади друзья уже массаж делают, они там бухают, проходит обзвон, а лидер ФБР. Нормально у них там, чисто в баньке обзон собрались провести. А реально, он там сидит такой, улыбается, он еще на фоточку улыбочку свою сделал, у меня вроде бы фотка еще сохранилась, это... Ой, там в бане его парят, он без трусов там вопросы, там, что такое РП задает. Он такой, Давай ниже спинки, давай, о, как хорошо. И такой, ответ записан, все, вы проходите во второй этап. Димка, Что? кто проживает Даниэл Пиано? Олег и вот... Вадим, так, да. Давай. Толкни. Давай, подталкивай О, нас. Ой, ё. Давай. Поехали. Когда бензин Мы его сопровождаем. закончился. Чекай, блядь. Ёлки-палки. И чё делать? Да, в этом закатимся, понял. До Брат, смешки. на остановке. Да, до первой же встречной остановки. Смотри, Вадим. Там Вадим. Вадим. С маленькой буквы. Там Вадим с маленькой буквы. Вадим. О, сородич. Сородич, здорово. Смелый. Привет. Это оскорбление для Вадима. Привет, Вадим. Ты брат мой. Брат, Я, пошёл. это ты. Ты, это я. Головка в Что, стиле. наверное? Мы одно целое. Ты моя вторая личность. А именно, зараза, Вахты стоит, натурально. Вау, у тебя Вау, такое это очень- Да, Тут бла-бла-бла. вообще. Да, прикинь, ваку еще будет. А, YouTube, А это Олег. Ой, YouTube, Олег. YouTube что-то слишком Вот, много ага. ларцов переоткрывал, у него же 200 Давай. уровень. Больше не давай. Да, быч Чего? Больше А. не вижу, Ты понял о чем? Спасибо.
Садись в Ля, тачку, Вадима. Всегда. отрабатывать будешь. Это лилям. Вау. Сейчас он так крадет. Ладно. Ладно. Ладно, смирился, понял. А где Вадим? Вадим Блям Всё. получил и все уже. Вот он, Стал Вадим. богат. Это не Вадим. Во, вот он, вот он. Ладно. У тебя будильник гудит. Вадим. Довези, пожалуйста, до фермы. Давай подвезем. А, давай. Где? Давай, бро, где ты? Садись. Давай. Давай, хуяк. Бля, хотел у пацана купить ларца, а он Блядь, и ховер вышел. рванка. А, сука, рванит гандон. Я одного браба У тебя учится. А, А? меня прижали к стенке. Мне так приятно. Не, Мирон, ты А там это не тебе открывай есть, такое понял, большое чисто, количество. кстати. Там, Бля. О, там бля. может быть соточку. А вдруг можно это попробовать. TPE рванит, Олег? Ебать, тут Какой у него какая-то ID? шуга. Подожди. 5-9-3. 5, 4, 3. Сука. Там гандон попробуй рванит. соточку открыть, Мирон. А, это не он. Блин. Так. Едем, куда нам? Едем. Сейчас еще бы. Нужно едем. нормальную тачку намутить. Ты, Да и так норм. поехали. Вот, Сидончи едет. Сидончи. Я... О, тут За второй ним. Сидончи, блядь, третий Сидончи. Что их так много? Что за сборка скутеров? Поехали с ними. Много скутеров что-то. Давай скутер заберем в свои руки. Давай спиздим скутер. Подожди, куда? Ты куда приехал? Спизди скутер. В натуре. Давай спизди, бля. Сука, я спизжу, это скутер. Бля. Поехали спиздим скутер. Поехали. Чуть не то. Я Он спизжу чудит. этот скутер. Смотри, смотри. Давай. Бля, спиздили скутер. Ёлки-палки. А, блядь, скутер спиздили. Давай. Ай. Ай-ай. Ладно, оставим скутер. Да. Поехали, Сидоджи. О, смотри, какой трюки Сидоджи делает. Все, поехали, да. Поехали. Текай с села. Нет? Даже так, смотри. Если вы катаетесь на мопеде, вот таком же, как у меня, у вас будет все. Будет все. Деньги, телки, тачки, курилки, все. У вас будет Семейный поехали. Погнали. Нихуя себе. Да, смотри, как... эта кнопка сейчас у меня взорвется. Сквидвард. Какой Сквидвард. А я так могу. Ну это, знаешь, немного запахло несправедливостью. Так у тебя скутер. Алло! Я первый. Блядь. Блядь, ты, сука, Ой, куда меня брат. закинул? Брат! Как его? Это было все спланировано. Это был план. Надеюсь, вам понравилось видео. Вы также хорошо провели время, как и мы, когда его снимали. Если понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. А с вами был Гео Такада. До скорых встреч.